Сегодня уже 28 декабря, время предновогоднее, время чудес и добрых дел. И мы тоже с компанией Бергер решили сделать доброе дело для наших новых клиентов – повесить кормушки для птиц. Все мы знаем, что зимой они нуждаются в поддержке и в кормежке, поэтому мы решили как раз им помочь. Заодно сделаем тест-драйв в нашем Бергер Лебенхольц. Посмотрим, как наша декоративная лазурь для древесины хорошо переносит перепады температуры, влажность и эксплуатацию птицами. Итак, начнем. Возьмем нашу лазурь Бергер Лебенхольц и начнем прокрашивать кормушку. Давайте обратим внимание, что торцы у кормушки нужно покрашивать очень хорошо, для того, чтобы туда не попадала влажность. Для удобства возьмем маленькую кисточку для того, чтобы покрасить все недоступные места. Мы прокрасили первый слой Бергер Лебенхольцем. Теперь мы ждем 6 часов для того, чтобы просох первый слой. Через 6 часов мы будем его покрашивать вторым слоем для качественной прокраски. Прошло 6 часов. Мы первым слоем нанесли Бергер Лебенхольц в прозрачном цвете. Оно у нас пошло как база. То есть оно все покрыто, высохшее, и мы можем теперь наносить второй слой. Второй слой мы решили сделать в цвете махагон. В общем, начинаем покраску. А теперь даем этому второму слою еще 6 часов просохнуть. Итак, мы нанесли Лебенхольцем 2 слоя в цвете махагон. Дали ему ночь простояться, высохнуть, и сейчас мы будем его уже подвешивать к нам на окошко для наших птичек.